Так, вот здесь мы живем, в этом вагончике, вот в таком. Вот такие вот условия проживания. Это летняя печка, тут кухня у нас. Дрова топимся. Вот наш конь трелевочный ТТ-4М. Сломался. Сейчас где-то сварщика везут. Сак будут тащить сюда, варить. Там дальше, вот здесь еще одна бригада стоит, тоже будка. Там. А моя делянка вон туда, около 2 километров.